Муса Джалиль, дуб. При дороге одиноко дуб растет тысячелетний. На траве зеленый стоит до земли склоняй ветви. Легкий ветер на рассвете между листьев пробегает, будто время молодое старику напоминает. И поет он о минувшем, про безвестного кого-то, кто вскопал впервые землю, проливая капли пота, кто зажег в нем искру жизни, кто такой, откуда родом, государем был великим, полеводом, садоводом. Кем он был, не в этом дело. Под его в земле от века труд его в стволе могучим дуб живет за человека. Сколько здесь прошло народу, проходившим счета нету. Каждый слышал песню дуба, каждый знает песню эту. Путник прячется в ненастье под навес зеленолистный. В сной работников усталых дуб зовет во мрак тенистый. И недаром лунной ночью он влечет к себе влюбленных, под шатром соединяя тайной страстью опаленных. Заблудившимся в буране путь укажет самый краткий. Тех, кто жнет горячим летом, напоит прохладой сладкой. Преклонюсь перед тобой, счастлив ты, земляк далекий. Памятник тебе достойный, этот старый дуб высокий. Стоит жить, чтоб в землю врезать след поглубже, позаметней, чтоб твое осталось дело, словно дуб тысячелетний.